Правый сектор, народ Майданом, за гортово 15 мая 2015 года я подошла к своей парикмахерской, которая является моим рабочим местом, и оказывается на моей, на моей двери были замки поменены. В 2006 году я заключила договор с торговой Татьяной Дикадимом, договор по предыдущему продажу по которому я передала 22 тысячи долларов и по которому она обязалась передать до 2013 года в собственность это помещение. В 2015 году Попова Татьяна Никодимовна пытается сейчас выселить меня с этого помещения. Сменилось с января месяца 2015 года. У нас выключен свет, она обесточила нас мы не работаем, мы стоим, в общем-то. Сейчас у нас идут суды, как бы еще, мы не знаем, чем эта вся история занимается. Я хочу сказать, передать привет судьям, таким как Кузьмина. Я знаю, что такие ухвалы, и вот этот беспредел, который сегодня ухвалы, я же за суд не говорю, но за сегодняшнюю хвалу. Это только стоит денег. Я все всечестности подключу, чтобы такие судьи иллюстрировали, и будете первая на этом очереди первая. Точно так же в 2007 году я по расписке оплатила 20 тысяч долларов э, за магазин, который она обяз э, обязалась после выплаты оставшиеся суммы и магазин. Вон. У нас был устный договор, что я плачу вместо нее кредит. По договору по переднему продажу я должна была выплатить 227 тысяч 250 гривен. На сегодняшний день я уже заплатила 338 тысяч. Но я продолжала платить вместо нее кредит в банке, так как я понимала, что кредит еще не выплачен. И соответственно банк заберет у меня это имущество. Но в декабре месяце я положила на счет, который на ее имя две суммы две тысячи и 3500 пятьсот. В январе я положила пять тысяч и пять двести. И когда мне был звонок с Киева с банка, звонили мне, потому что со мной общались. И сказали, что у вас катастрофа по кредиту. И когда я объяснила, что я эти деньги платила, она посмотрела по компьютеру и сказала, да, действительно, вы сегодня ложили, а завтра эти деньги снимались по поводу Татьяны Никодимовной. Соответственно, я побежала в милицию, написала заявление, ну, вы сами понимаете, что счет на нее, и как мне банки сказали, она может ложить на этот счет, может снимать с этого счета, это, это ее счет. С января месяца она начала, ну, выживать меня просто с этого магазина. Она отключила свет, она периодически ломала замки в ролетах, которые я меняла, это каждый раз 650 гривен. И я вызывала милиции, ну, я ходила в прокуратуру, вы знаете, все это бесполезно. Был самозахват магазина фирмой Омега, которые нанесли мне легкие телесные повреждения. У меня и в хозяйке парикмахерской есть договор по пореднему продажу, который обязуется в 2013 году переоформить магазин. Ну, 2013 года, ага. хотя мы уже выплатили. Человек сразу заплатил все деньги, я выплатила, платила кредит вместо нее в банке. Она скрывается, Нет, скрывалась в от нас, году да. Написали заявление. М -м ну и не хочет переоформлять. Есть этот договор. вы который... вызывали ее к нотариусу, она уклоняется от переоформления. Договор заверенный нотариусом. На, на сегодняшний день еще и пытается, еще и мешает. Правий сектор. Народжені Майданом. Загартовані війною.